Ми вітання усім глядачам на парламентському проект Позиція, і сьогодні гостя нашої студії, народний депутат України, член комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення Наталія Королевська. Наталія Юрій, я вас вітаю. Доброго дня. В Україні вже в цілому розпочався опалювальний сезон, і без сумніву, багато хто з українців із хвилюванням очікують оці перші платіжки. От, чи відомо вам чого власне очікувати? Наскільки збільшиться вартість, зокрема централізованого опалення? Сегодня у нас в Украине сразу же три сезона, я бы так сказала, идут одновременно и осень, и зима, и лето. Один сезон, это ясно, природа, и похолодало на улицах, и по прогнозам ожидают достаточно холодную зиму. И, конечно, это самый такой трепетный сейчас момент, когда приходишь домой, холодина страшенная, дети одеты во все, что только можно на них натянуть, и при этом еще часть школ так и не запустились, и закрыты, и детей отпускают сейчас, так сказать, там, на каникулы, на карантины под любыми предлогами. И, конечно, это самый такой ну, процесс болезненный. Второй сезон – это процесс выборов. То есть у нас все сегодня на выборах процесс избирательной кампании. И третий сезон, это, конечно, бюджетный сезон, то есть, потому что время приближается к концу года, и мы бы все хотели увидеть, как страна планирует, как правительство планирует, хотя оно, по-моему, уже ничего не планирует, как планирует жить в следующем году. И поэтому, конечно, я считаю, что было бы правильно все-таки перед тем, как вот убежать всем, точнее, сбежать, я бы так сказала, всем на выборы, решить самые глобальные вопросы. Первый вопрос это, конечно, отопление и связанные с ценой сегодня процессы субсидий, потому что в этом году это рекордный год, когда 4,5 миллиона людей, это более чем три-четыре раза чем в прошлые годы обратились за субсидиями. И... Это те, кто стыкается с проблемой неможливости выплаты. Абсолютно, этих... да. То есть, и в чем проблема, что люди обратились три-четыре месяца назад, и им до сих пор эта субсидия не назначена. Пока платежки не было, ну, в принципе, можно было ждать и сидеть и надеяться, что как пообещали в правительстве, что вы по почте отправьте, и вам все автоматически так оно и будет. Но сейчас пришли людям платежки. Платить, безусловно, не, нечем, а субсидия не назначена. И вот этот вот коллапс, который мы предупреждали, мы просили, мы умоляли, введите мораторий, не вводите сейчас этот тариф, отработайте систему субсидирования правильно. И только после этого, когда уже все будет отлажено, отработано, тогда можно уже постепенно, шаг за шагом, идти к каким-то там рыночным, как они это говорят, ценам. Ну, ніхто ж не послухав. І от що зараз? От я читаю вчора заявлення прем'єр-міністра. Мене воно ну, іскренно порадувало. Ну, і в кавичках, я зараз уже порадую. Про що йдеться? Ну, от говорить прем'єр-міністр, в уряді наголосили, що місцева влада несе відповідальність за програму субсидій для населення. Місцеві депутати можуть зобов'язані завершити програму субсидій. Також премєр міністр що одне завдання депутатів місцевих рад поставити лічильники за рахунок коштів місцевих бюджетів, поміняти котли і вікна у те, -те будинки, приміщення шкіл. і Тобто відповідальність і повністю перекладено на місцеві влади. Ну, ну, ну от, нумсанс, от я читаю, але це ж не децентралізація. Але ці додаткові это надходження, імітація. які отримали місцеві бюджети, вони... Они здатні покрити ці потреби. Ну, можна сказати, где получили бюджеты сегодня дополнительные поступления. Може будь в Києві, може в Харкові, може Дніпропетровську. Ну, Харків содержит переселенцев. Дніпропетровськ сьогодні намагається хоч як-то там удержати ситуацію. У них там избирательная кампания йде. Е, Понятно, теж хоч трохи змогся там какие-то социальные соціальні програми реалізувати. вот я була в Краматорській, в в Северодонецке, вот на тих вот, на приграничных територіях, та в Артемівське, да в тому же самом сьогодні ровно і другой город можна взяти. Откуда там дополнительный доход? Да нет их, конечно, нет. Как они за свой счет могут решить программу энергосбережения? Да не могут. Этого не было ни в одной стране мира. Как сегодня местная власть может решить вопрос субсидий? Ну, ну это нонсенс, понимаете. Это вот полный специальный саботаж. Вот у меня складывается вот такое впечатление, что вот это сделано с этими субсидиями специально, чтобы просто обанкротить людей. Поэтому, что мы предлагаем? И мы сейчас уже готовим этот законопроект, пишем его вместе с общественными, мы требуем, что принцип назначения субсидий он должен быть автоматически. Вот есть такой принцип, как открытие предприятия, контрольные проверки, когда декларативно. Ну, что предприятия пришли, там, например, ну, человек, да, он заполнил все, что нужно бумажки, отдал, ему поставили штампик, принято. Да. Если в течение 10 дней человеку не задали вопросов, да, не попросили уточнить, то есть если в течение 10 дней человеку не назначили субсидию, то значит это автоматическое назначение субсидий. Все. То есть для того, чтобы сегодня люди выдохнули спокойно. Таким образом, что мы получим? Мы сейчас автоматически развяжем тот коллапс, который они создали. Они сейчас просто ввели систему вот, ну, в тупик. Все. Они сами не знают, что делать. То есть все. Ну, они не в состоянии обработать такое количество заявлений. Мы предупреждали, что у соцработников нет для этого ни ресурса, ни компьютеров. Зарплаты соцработники все увольняются, потому что они ну, не хотят работать в этих условиях. Им платят тысячу гривен, а сейчас премьер и все остальные постоянно унижают и оскорбляют этих людей, потому что э, хотят на них сейчас повесить всю эту ответственность от непрофессионализма, Тут который царит автоматичный подход, он вырешит эти проблемы. Так, и мы знаешь, что считаем? Если мы сегодня всем автоматически назначаем, да, люди уже начали бы пользоваться этой субсидией, а дальше пускай уже социальная сфера там проверяет спокойненько там уже в нормальном рабочем режиме выведет систему из коллапса. Другого пути сегодня нет. Другой путь мы тоже предложили, либо введите этот мораторий, то есть ну, вы не получите этих денег, долги растут, растут, колоссально растут. За это вот уже более 12 миллиардов гривен задолженности. Людям платить не за что, нечем, нечем. И они не смогут это заплатить. Вы сейчас субсидии не назначили, которые не назначили. Ну что вы ждете? Вы ждете сегодня что? Чтобы бытовые бунты были. Мы не хотим этого. Мы хотим, чтобы в нашей стране был мир и спокойствие. Но мы не хотим, чтобы это правительство ставило такие эксперименты над людьми. Так. Поэтому автоматическое назначение субсидии при обращении штампики 10 дней человек подождал, нет вопросов, значит, он знает, и вот с этой бумажкой он уже может автоматически получить субсидию. Это то, что сегодня решит эту проблему. Интересно, еще самопаливальный сезон в разных регионах так уж распочинается с разным успехом. Вы особо допомагали одному из лековальных санаториев У підключенні теплопостачання чому без підтримки чи допомоги депутатів цей процес не відбувається? Ну, це була жутка ситуація. Ми приїхали день покрова, день защитника в нашій страні, то тобто, есть ну такой праздник. Це було в Ми на славянський курорт. І там сегодня единственный реабілітаційний центр, здоров'я центр для людей з обмеженими возможностями. Там более 300 чоловік живе в корпусі, в которым не включено отоплення. Я захожу в комнату, там ну, максимум плюс 5, а там вода э, водолечение. То есть лежат завернутые люди, которые не ходят, они только в колясках передвигаются. В простынях плюс 5, ну, ну это жуть, жуть. То есть еще чуть-чуть, они просто покроются не Когда мы начали поднимать вопрос, как это происходит, то нам объяснили, что их просто не подключают, потому что да, есть долги. Есть долги, почему? Потому что Славянск-курорт курорт это несколько санаториев, и у них один счетчик. И сегодня в одном э, санатории живут инвалиды, а в другом санатории живут военные. И понятно, что по линии военных там у них есть свои там перечисления, свои то есть все. Ну и понятно, что Славянск пережил все это время. Есть какие-то технические там сегодня неурегулированные вопросы. Но это же не повод э, сегодня и ребят военных, и инвалидов отключить тепло, то есть пускай не замерзают там в поле. Я бы проблема жутко. вырешилась? Ну, пришлось собрать на экстренное на совещание, мы собрались разом, составили графики погашения, спасибо там и Министерство обороны подключилось, ну, то есть они все мобильно подключились, в течение двух суток мы эту вопрос решили, но я к чему говорю, да? ведь это же не система, да это ну хорошо, я там случайно, может оказалась в этом месте, случайно увидела это своими а глазами. Таких тоже, и помаснуть. таких выпадков их тысячи. То есть и конечно, то есть ко каждому вопросу э, нужно под подсистемный сегодня подход, нужен вопрос реструктуризации задолженности принять. Сегодня нужно понять, особенно на территориях, где проходит и проходила антитеррористическая операция, там есть свои нюансы, и конечно здесь нужно вопрос решить. А что сегодня в школах? -то? это во всей стране происходит. Все, отопление не подключили, бюджеты школам сократили, денег им до конца года уже нет, чтобы оплатить отопление. И они вынуждены сегодня детей отпускать там, на каникулы, на какие-то еще вещи, придумывать, а куда детей отпускать? Отпускают на улицу, потому что в домах у них тоже холодно. То есть дети и не учатся, на улице они начинают болеть из-за этой погоды, домой приходят там холодина, тебе лечиться нечем, родители с деньгами, понятно, проблема колоссальная. То есть вот кому сделали лучше, когда сегодня сократили бюджеты школ и заставляют просто держать вот эту минимальную температуру, либо сейчас еще не включать отопление. То есть вот это, я считаю, колоссальнейшее преступление. Поэтому и по субсидиям, и по тому, где будут не включены сегодня отопления, мы с этим жестким образом будем разбираться. И вот сегодня у нас суд, то есть этот суд уже длится полгода, который мы требуем отменить постановление НКРЕ вот этих вот бессовестных тарифов. И мы очень надеемся, что все-таки будет справедливое решение. Как вот в пятницу мы получили очень справедливое решение, когда коллеги коллегия судей впервые за 24 года Украины приняла решение восстановить выплаты в неконтролируемой части Луганской и Донецкой области и отменить постановление правительства. Это тот процесс, чем майже рик, так? Ну, вот с февраля месяца. И вы знаете, что самое важное? Вот сегодня люди, там кто-то возмущается, там вот у меня на страничке Фейсбука пишут, и еще что-то, вот мы не хотим, чтобы с нашего бюджета там платили. Вот вопрос не в этом даже. Вот вопрос в том, что правительство приняло незаконное постановление. Этим постановлением, просто бумажкой своей, да, они написали, не платить там и там пенсии. Да, и вся админмашина выполняет это постановление. Завтра у правительства будет еще какой-нибудь повод. Да, они скажут... В той -то области отопление отключить, в этой области пенсию не платить, здесь пособия не давать. То, то, то есть, уряд превыше тут свои, свои полномочия. И мы будем обращаться, конечно, также в парламенте, создать следственную комиссию и разобраться, кто, как и по какой причине была инициация этого постановления. Потому что ясно, мы понимаем, сложность есть выплатить сегодня пенсии в Луганске, в Донецке. И мы готовы сейчас вот отложить в сторону этот избирательный процесс, на котором все бегают там, выбери меня, выбери меня очередной раз, а заняться тем, чтобы там наладить выплату решить вопрос логистики по субсидиям и решить вопрос глобального бюджета 2016 года, потому что это самый сегодня важный и ответственный процесс. А стационарное решение высшего админсуду, оно есть остаточным? И... Да, но если это кассационный суд, 25 uh, судей заседали, это было впервые в Украине, когда такое решение принималось и приняли решение, что постановление правительства не законно. Какие наследки этого решения еще дали? Ну, теперь правительство обязано выплатить людям с июля 2014 года uh, все необходимые платежи и почему вот э, мы считаем это сделать необходимо и мы готовы им помочь мы готовы им расписать алгоритм как это сделать мы готовы полностью войти во все рабочие группы то есть вот здесь не то что там идите теперь и делайте да там вот заберитесь на Луну и достаньте мне звездочку нет вопрос не в этом стоит мы готовы принять в этом активнейшее участие подсказать помочь но все-таки у нас в команде много профессиональных людей, которые, знаете, прошли эту школу. Вот сейчас, когда смотришь, иногда эмоции берут верх над профессионализмом. Но вот в данном случае здесь нужно все-таки работа профессионалов. И мы понимаем, как это сегодня можно сделать. И мы готовы правительству, и этому даже правительству нравится оно нам или нет, но мы готовы им сегодня помочь. Ще один важливий процес, який ви назвали ще одним сезоном. Я маю на увазі бюджетний процес. Ви приділяєте дуже багато часу формуванню бюджету на наступний рік. Є певне зволікання з внесенням від уряду державного бюджету. Ми бачили, що на один день уряд вніс, потім його відкликав. На якій стадії сьогодні цей процес? Ну так, никто этот бюджет еще пока не видел, поэтому мы для себя приняли решение, мы написали как бы свой бюджет, альтернативный бюджет, и как только правительство подаст свой бюджет, мы также предложим свой вариант бюджета. Потому что мы считаем, понимаете, бюджет это не вопрос правительство или коалиция. Бюджет ⁇ это не дорожная карта, по которой будет жить страна следующий год. И то, когда нас пытаются вот исключить из сегодня процесса участия, не принятия, а участия в формировании предложений и решений, мы как бы, конечно, стоим в стороне, но в это же время мы это время не теряем. Зря мы готовим альтернативы, предложения, видения. Какие ваши большие что, ваше что ваше я считаю, что задача 2016 -го года, в первую очередь, это, конечно, индексация, повышение минимальных стандартов. Потому что сейчас все бегают, там, рейтинги, у кого какие рейтинги, там, какой кандидат на первом, на втором, на третьем месте. Вот вчера вышел рейтинг, международный рейтинг благосостояния людей. И вот этот самый важный сегодня рейтинг. Международный рейтинг. Международный рейтинг, это не украинский рейтинг, международный рейтинг благосостояния людей. Вот Украина к нашим ну, страшным реалиям заняла там последнее место. И вот, вот этот рейтинг важный. И вот мы от этого рейтинга должны писать дорожную карту, вот как мы изменим за следующий год с местными новыми советами, возможно с новой Верховной Радой. С новим правительством, я впевнена, да? Тобто, ну, як ми змінимо рівень благосостояния? От це наш головний акцент. От что... наступного року нібито обіцяють двічі підвищити соціальні стандарти, чи про те підвищення йде мова? Ну, они уже обещали индексацию провести, да, и мы как бы говорили, да, что это все фильтинограмма, это имитация. Правительство героически рассказывало, как вот они победили, вот сейчас повысят пенсии и зарплаты. Ну, для этого сейчас достаточно, они на улицу выйдут, спросят у людей. То есть, я даже не от оппозиции это комментировать буду, я очень много встречаюсь с людьми. И вот... Кожан фига, Да, отношение к этой индексации, оно чаще всего нецензурное. Поэтому вот также мы не хотим, чтобы такой же нецензурный бюджет 2016 года нам предложило вот это вот правительство. Поэтому по логике вещей, после местных выборов, конечно, нужно переизбрать правительство, Нужно быстро сформировать независимую сегодня профессиональнейшую команду таких людей в Украине у нас сегодня достаточно, и чтобы в бюджеты в 2016 год входить и дать людям надежду и веру в то, что все-таки перемены начнутся к лучшему. А на объективно, чьи есть сегодня ресурсы для суть его социальных суть Потому стандартів? Что самое важное, они действительно есть, потому что то, как они вот провели эту инфляцию, провели обесценивание гривны, то правительство получило более 50 миллиардов дополнительных доходов. И сейчас стоит главный вопрос, куда эти деньги будут потрачены. Вот они ищут опять где канавы копать, там где еще какие-то там вот на субсидии они хотят 50 миллиардов отдать. Мы говорим, не надо. Не надо. Вы людям дайте хорошие пенсии, зарплаты, те, которые они заслужили. И не надо людей строить в эти очереди и подачки им раздавать. И говорить, что наше достижение правительства, что мы 5 миллионов субсидий. Да это ваша, это грех ваш, 5 миллионов субсидий сегодня, 5 миллионов людей выстроить за подачкой в очередь. Поэтому наша задача, это вот индексация за счет этого ресурса. И за счет профицита бюджета, и за счет, конечно же, роста экономики. Мы им написали, знаете, пошагово, да, что нужно сделать, чтобы экономика начала подниматься. У нас есть этот шанс, есть эта возможность. Поэтому мы бюджет 2016 года видим, конечно, как бюджетом социального качества, когда в первую очередь качественная по назначению, персональная социальная услуга и социальная выплата придет на поддержку со стороны государства, потому что вот самое важное сейчас вот самую сложную самую тяжелую минуту когда все нам тяжело это показать что мы все адекватны что адекватно сегодня вся наша страна когда человеку тяжело мы приходим к нему на помощь сегодня нужно поднимать пенсии значит их нужно поднимать сегодня нужно э, мораторий на тарифы значит нужно делать Время опытов, экспериментов, оно прошло. И это будет самой лучшей оценкой на выборах. Только когда дома тепло, светло, не голодно, когда у ребенка в школе все нормально, когда в больнице работает, то тогда и на выборы людям хочется идти. Но мне хочется сказать, что я верю. Я верю, что это сложное время обязательно пройдет, и что вот после сегодня сложной такой осенней э, болезненной ситуации мы выйдем все-таки на конструктивный процесс. Потому что есть у нас один шанс. Это объединиться, объединиться ради Сохраніння нашої країни. Я гадаю, що усі українці в це вірять. Я вам дякую за цю розмову. Я дачем нагадую, що гостею студії була народний депутат України Наталія Королевська. Дякую вам за увагу і залишайтеся на парламентському майдані.